Сьогодні в програмі. Надзвичайна ситуація закінчилася, однак навчальний процес поки не відновлюють через карантин. Подробиці у завершальній частині програми. Декомунізація в дії. Два проспекти і чотири вулиці міста змінили свої назви. Головна вулиця міста більше не носить імені вождя світового пролетаріату. На виконання закону про засудження комуністичного та націонал-соціалістичного нацистського тоталітарних режимів в Україні та заборону пропаганди їхньої символіки напередодні водохрещення міський голова підписав спеціальне розпорядження. Згідно з цим документом, змінюються назви шести топонімів: проспект Леніна, віднині проспект Незалежності, а комуністичний Соборності. Комсомольська тепер асоціюватиметься зі спорткомплексом, адже змінила назву на Олімпійську також розпорядженням від 18 січня переміновуються три вулиці приватного сектора: космодем'янської зої на героїв України, Котовського на Бугогардівську, Куйбишева на Затишну. Нагадаємо, питання про перейменування двічі виносилося на розгляд міської ради попереднього скликання, але тоді депутати не дійшли згоди. А ось Віктор Парокони ще наприкінці минулого року в інтерв'ю новинам «Южноукраїнська» заявив, що не бачить у цьому жодних проблем. Нічого тут страшного я не бачу. ні. Ми перші, ні ми останні, Так. А дабы не ошибиться, есть там определенные рейтинги занимают те или иные наименования улиц. Потом будет подписано распоряжение. Это позорище, если мы откажемся здесь решить этот вопрос. И он дальше по эстафете, если не ошибаюсь, передается на уровень области, над нами просто посмеются. Тож джокраїнську в стані було вирішити. Це не проблема. Для перейменування мер взяв за основу результати онлайн-голосування, яке проводилося на офіційному сайті із 6 липня по 3 вересня минулого року. Кожна з назв переможців набрала понад 60% голосів. Управління житлово-комунального господарства та будівництва доручено здійснити заходи з виготовлення та встановлення інформаційних табличок з новими адресами. За попередніми підрахунками це коштуватиме понад 10 тисяч гривень. Наше місто, як і вся країна, у п'ятницю відзначили День Соборності. Це свято на честь історичної події. Підписання у 1919 році акта злуки Української та Західноукраїнської Народної Республіки. Біля пам'ятника Шевченку зібралися представники громадськості, управлінь, служб та підприємств нашого міста. Хвилиною мовчання вшанували пам'ять тих, хто віддав життя за майбутнє співвітчизників. Після цього урочисто пролунав гімн і до підніжжя Кобзаря поклали квіти. 70 років пройшло від підписання акта з перш ніж Україна, наша сучасна Україна визначилась і ми сьогодні святкуємо це свято. Але боротьба за свою незалежність, за свободу, за право жити на Богом даній чудовій землі, працьовитим людям, ще не закінчилась. Ми сьогодні виборюємо це право. На урочистому мітингу Віктор Параконний заявив, що на офіційному сайті міста відкрився новий розділ. Він дає можливість усім жителям звернутися до влади в режимі онлайн. Також повідомив, що планується щомісячні прямі ефіри. поки що через інтернет, а згодом і на міському телебаченні. У Южноукраїнському міському суді минулого тижня відбулося незвичайне засідання. Служитель Феміди без звичних атрибутів, а замість позивачів і відповідачів журналісти. Олександр Савін дебютував у новій ролі судді-спікера. Цю посаду нещодавно запровадили по всій країні з метою налагодження комунікації з громадськістю. Ініціатор зустрічі одразу ж окреслив рамки спілкування. Усі питання, які виникають і будуть виникати, вони звичайно. На них буде дана відповідь, але я хочу зауважити ще раз: не в правовому аспекті, а тільки з точки зору інформування, що відбувається, яка справа, у кого вона на розгляді, які проводяться процесуальні дії, закінчена чи зупинена. Розповів Олександр Савін і про процес переатестації, який здійснюється у декілька етапів. Перший податковий уже успішно пройшли всі южноукраїнські судді. Попереду перевірка рівня професійних знань, психологічне тестування і співбесіда з членами профільної вищої кваліфікаційної комісії. Також Олександр Іванович ознайомив представників ЗМІ з нововведеннями у роботі установи в рамках запровадженої системи Електронний суд. Викликаються громадяни на сьогоднішній день, нема ніякої проблеми. Смс-повідомленнями до суду це впроваджено, це законом регламентовано. Така система діє. Проводимо відеоконференції в тому числі. Прес-конференція стала першою, і як запевнив суддя спікер, не останньою. Пообіцяв організовувати такі заходи раз на два місяці. А за потреби, наприклад, на прохання змі проінформувати про хід розгляду резонансної справи, зустрічі можуть бути і позаплановими. члены комиссии. Починаем працювати Починаем. Наверное, время терять не будем. Иван Константинович, пожалуйста, обстановка. Но обстановка у нас в городе стабильная. В пятницу на... Кооперативно-секторная на нараде было доведено о том, что чрезвычайная ситуация регионального уровня, уровня Николаевской области ликвидирована. Сейчас только происходят вопросы, которые по дочистке, по уборке снега, что касается области. Все дороги во всех направлениях открыты. Были участки, которые затруднены, их за воскресенье все прочистили, поэтому полностью региональные дороги, местные открыты, и поэтому населенные пункты в области работают. Что касается той же самой чрезвычайной ситуации, которая была объявлена у нас, Думаю, Виктор Кириллович, ее тоже надо уже закрывать, потому что у нас жизнедеятельность города уже и в пятницу была нормальная. Мы просто продублировали для того, чтобы ждали пока подтверждения СОСа. Сейчас будут подсчитываться убытки, которые были нанесены этой чрезвычайной ситуации, предварительность тех данных, которые нам нашли, то это в пределах 210 тысяч которые есть. Ну, кроме этого, нам придется и восстановить э, тот материальный резерв и докомплектовать, который не хватает. Тоже попереднее, на его комплектацию нужно где-то тоже в пределах 150 тысяч. У меня есть такая пропозиция. ТВКХ, готовьте мешки и песок с тем, чтобы у вас врасплох не застало подкопление, если будет бурное таяние, пока НС-2. Только так там можно выйти из положения. Коль на протяжении где-то 12 лет мы не сделали там отбойник так, бетонный, потому что там идет поток в ложбину, так, и заплывает прямо, топит вам все, граберное отделение, там весь колодец затапливается с головой. А, а нужно было всего лишь, по крайней мере, вот как сейчас запастись песком и мешками, так и сделать отбойник, уплотнить, так, к вам эта вода уже не попадет. А в летнее время там лежачий полицейский сделать... Побольшего размера, так, и вода будет проходить мимо. А Слой воды там не больше 15-20 сантиметров идет, значит, 30-35 см. Вот такой отбойник, и вода к вам не попадет. Туда. Что касается прогноза, значит, сегодня к вечеру пойдет снег, который будет длиться до утра завтрашнего дня. Начиная со среды у нас идет потепление. В среду будет до 2 градусов тепла, ночью заморозок, а в четверг уже будет плюс 6-8 плюс то, что в дополнение, то, что сказал Виктор Кириллович. Мы так самое протокольно поставим доручение до СКХ все ваши приемные ливнево-колонизационные прочистить, дабы чтобы вода могла уходить. То, что снег вывозится одно, но всем нужно готовиться к тому, что тепло даст тому, что снег, тот, который мы не вывезли, спустится в самые низкие точки города. Будет стремительно идти к бугу, подвалы. Очистка продолжается, город вывоз снега. Пожалуйста, есть карманы возле детских садиков, там отдельные площадки. Там надо почистить, потому что родители подвозят детей, тем более такое время прохладное, чтобы они не ляли на проезжей части транспорт, потому что там заторы начнутся. Там, где вот эти парковки такие временные, масса утром, родители на работу едут, им нужно оставить там на 10-15 минут машину, пока они ребенка отведут, там отдадут в руку. Плюс всевозможные подобные ситуации давайте на упреждение сработаем. Все просчитать очень сложно в комиссии, но комиссия, думаю, состав комиссии со мной согласится. Под ответственность руководителей, каждому на своем участке, ну, просчитать возможные варианты, если будет потепление, куда вода пойдет, где еще дочистить нужно, где посыпать нужно, потому что, возможно, и оттепели, обледенение с посыпочным материалом иметь необходимый запас. У нас один из основных, сегодня основной, это дети, школа, так? Да. Давайте, Софья вас послушаем, да. так, да. ну, во-первых, я хочу сказать, что благодаря вот этому вот подъему заболеваемости вообще, впервые нам довольно рано пришли новые пороги. Угу. Потому что мы работали по порогам 2013 года. И то, что мы считали, это была заболеваемость 2013 года. Сегодня перед обедом мы получили, нам рассчитали новые пороги, уже, так сказать, свежие, совершенно свежие. И одно такое ну, приятное, может быть, известие, это то, что мы за прошлую неделю мы не в плюсе оказались, а потому что последние годы была более высокая заболеваемость, мы оказались минус 19,7 от порога. То есть мы не достигли порога. Значит, Аргузинка действительно достигла порога, у нас было две территории с порогами, а мы порога не достигли. Но 19,7 это очень мало, это практически рядом с порогом, поэтому, в принципе, ситуация пока остается сложной. То есть вот это одно, что хорошо, так сказать, на сегодня, что мы имеем новые пороги. И, соответственно, на новую неделю мы уже имеем новые пороги. Что у нас произошло за выходные? За выходные обратилось, ну это только кто приходил в выходные, когда поликлиника не работала, 117 человек на сегодняшний день. Если считать, это 15% от уже нового недельного порога, это только за выходные. На сегодня, вот Ольга Васильевна, у нее есть цифры, очень высокая посещаемость поликлиники, и вот на момент ухода уже было сколько, 106, да? да. 106 взрослых и 69 детских вызовов уже было принято, и, они, и люди еще могут приходить. То есть ситуация пока на сегодняшний день остается довольно Сложные на сегодняшний день. Из 117 человек, 46 это дети, было госпитализировано за три дня 7 человек. То есть это тоже очень много, потому что за неделю 16, за вот конец пятницы, суббота, воскресенье 7 человек. Трое взрослых, один школьник, один неорганизованных и два ребенка детского сада то есть на сегодняшний день. Всего школьников за этот период закрытия, когда дети не ходят в школу, и родители обычно не обращаются, но вот это напуганные нашей ситуации, за весь период, за эти две недели закрытия, ну, вторая неделя пошла, 109 школьников обратилось. То есть 109 школьников разделить на 5, это примерно, грубо говоря, по 20 детей на каждую школу, это уже много когда 20 детей попадают в школу, где это не садик, где нет групповой изоляции, то это все вот так перемешивается, там, учитывая, что проветривание не стопроцентное, окна во многих школах не открываются, то, в принципе, грипп очень быстро может распространиться в школах тепло, он может распространиться на других детей. Поэтому, учитывая, что мы вот близко к порогу, учитывая, что в основном болеют все-таки из детей школьники, и, и что ситуация у нас с конца недели будет тепло, сыро, мокро, мы бы просили, чтобы пока детей в школу не пускали, хоть по пятницу до конца недели их протянуть. То сейчас, на сегодняшний день, у двух человек, членов одной семьи, подтвержден диагноз грипп А. H1N1, вот этот самый пандемичный грипп, который сейчас идет. То есть к тому, что в городе уже не просто грипп А, а вот это уже пандемичный грипп в городе есть. Обращать на себя внимание, что в последнее время стали чаще обращаться с семьями. И такие случаи у нас в инфекционном отделении, или трое детей, двое детей, родители с детьми. И вот тот случай, о котором говорила Софья Боданова, что подтвержден, это уже лаборатория, ОБЛС подтвердила грипп, наличие гриппа. Это мама, которая находится в реанимации, крайне тяжелое состояние у нее, и прогноз сомнительный. Отец у них тоже болен. То есть их три человека, вся семья. От мы не брали, не возили анализы, потому что клинически там выставлять можно точно грипп. А с учетом того, что ну, дорогостоящее это обследование ПЦР, поэтому ну, это настораживает. И настораживает то, что если сравнить понедельник, это всегда показатель да, после выходных дней, детей обратилось, в детскую поликлинику было зарегистрировано 74 вызова то сегодня 69. А во взрослую поликлинику, если прошлый понедельник 58 было вызовов, то на сегодняшний день 106. Ну, может, это можно расценивать, что люди там и работа проводится, или с другой стороны, может, они напуганы, я так паники особой бы не сказал, что есть паник поводу профилактических да, да, что люди стали больше не заниматься самолечением, а чаще стали обращаться к врачу. И то, что вы подчеркнули, не идти в поликлинику самостоятельно, а вызывать участкового врача, то, что мы и просим, обращаясь к нашим пациентам. Заболел, оставайся дома и приглашай врача. Все вызова, которые поступят, независимо от их количества, все равно участковыми терапевтами, педиатрами будут обслужены. Этот зимний период, уважаемые южноукраинцы, он такой с сложный с стихийными явлениями. Мы только пережили эту сложную неделю с заносами, снегопадами, расчисткой города. Вы знаете, ограничения в школах, детских садах ввели. И, скорее всего, сегодня комиссия продолжит карантин для школ. Значит, на этом фоне вы выслушали только что доклад ИС и медико-санитарной части с тем, что уже два случая в городе есть заболевания этим гриппом N1H1. Это очень такой тревожный фактор. Поэтому я хочу обратить отдельно внимание жителей на необходимость вот профилактики на необходимость того, чтобы все, кто отдельно проживает на предприятиях, обращали внимание на то, что если кто-то из рядом находящихся заболел, незамедлительно реагировать и обращаться к медицинскому учреждению, а именно в медико-санитарную часть. Я так думаю, что в всю ситуацию, я склалась и на и не только Миколаевская область, а области, и та информация, яка есть, и самое главное, сегодня специалисты нам надали информацию. Я так думаю, що нічого страшного не відбудеться. Головне дійсно сьогодні здоров'я дітей. А формат відпрацювання, він у нас завжди був попередні роки відпрацьований, то два тижні, поки що для нас не катастрофа. В садочках ситуація нормалізується зараз. Голосуємо. Хто за? Пожалуйста. Хто воздержався? Против. Ми єдиногласно приймаємо таке рішення.